на монтаж. На монтаж. На монтаж. Итак. Всем привет! Добро пожаловать на канал Nikon Стройгрупп. Меня зовут Кирилл, и здесь мы говорим о ремонте и о дизайне простым языком. Самый частый вопрос, который задает потенциальный клиент ремонтной компании, будет: сколько стоит мой ремонт, во сколько мне это обойдется. Я могу сразу вам сказать, что данный ответ на такой вопрос в принципе невозможен, ввиду того, что каждый ремонт индивидуален, каждые работы, которые будут там проводиться, они складываются из необходимых технических решений и из предпочтений самого заказчика. Поэтому заранее назвать вам какие-то цифры будет ничем иным, как попыткой предсказать будущее или что-то в этом роде. Голубушка моя, я дочь чертановских колдунов, я все могу. Поэтому я с уверенностью могу сказать вам, что любая компания, которая предоставляет вам какие-то цифры заранее, то есть называет, допустим, ценник за квадратный метр, либо же предварительно рассчитывает вам то, во сколько это обойдется, это не что иное, как, скажем так, введение в заблуждение в целях привлечения вас как клиента. То есть фактически это просто-напросто невозможно. Никто не может знать заранее, сколько потребуется вам шпаклевки, сколько будет нужно штукатурки, какие именно работы будут проводиться у вас, допустим, под паркетом, либо ламинатом, ввиду того, что никто не видел вашу стяжку, в том числе и вы сами. Скорее всего, так оно и есть. Тем не менее, данный вопрос, то есть сколько будет стоить ремонт квартиры, он очень актуален, очень востребован потенциальными клиентами. Поэтому мы заинтересованы в том, чтобы разобрать эту тему подробнее. Специально для вас мы расскажем о приблизительных объективных цифрах, которые возможно рассчитать на основании определенных данных. И заодно, в принципе, объясним вам, из чего складывается расчет стоимости вашего ремонта. Что ж, что мы можем сделать для вас как компания, для того, чтобы предоставить вам хотя бы приблизительные цены на ремонт квартиры, то есть дать вам более-менее объективные данные без, скажем так, каких-то задних мыслей или попыток с помощью маркетинга привлечь вас и превратить из потенциального заказчика в клиента, то есть завлечь вас красивыми цифрами. Что мы можем? Мы можем все. Нас ничто не остановит. Мы можем с вами использовать статистику нашей компании. Мы, как и любая другая серьезная компания, ведем полный систематический учет абсолютно всей информации, которая либо поступает к нам извне, то есть с рынка, либо же которая разрабатывается нами в рамках работы нашей компании. Это и документация, это договоры подряда, это акты приемки, и в том числе, самое важное, это коммерческие предложения. Коммерческое предложение. Что это такое? По сути своей, это та же самая смета, которая просто предоставлена клиенту в красивой форме. В ней есть абсолютно вся информация о расчете стоимости работ, а также стоимости закупки материала. Что мы можем сделать с этой сметой? То есть, что мы можем сделать с этим большим массивом коммерческих предложений? Мы можем взять отборку коммерческих предложений, которые были составлены за последний месяц, то есть за февраль, соответственно. Берем мы все эти отчеты, то есть это будет действительно значительное число документов, открываем их и смотрим, какие суммы там указаны. Мы в итоге делаем сводную таблицу и получаем совокупную цену абсолютно всех коммерческих предложений, которые были рассчитаны нами за один месяц. Это будет действительно значительное число, потому что она включает в себя, соответственно, стоимость проведения ремонтных работ всех объектов, которые поступили к нам в качестве заявки за один месяц. Плюс это будет закупка материалов и дополнительные услуги. Что мы делаем с этим действительно огромным числом, то есть действительно значительной суммой? Мы должны поделить это на квадратный метр. На какой квадратный метр? Это, опять же, совокупная площадь абсолютно всех объектов, для которых эти сметы были составлены. То есть, соответственно, мы берем эту значительную сумму и делим ее на совокупный метраж, то есть квадратуру всех объектов, для которых это было рассчитано. Что мы получаем в итоге? Мы в итоге получаем сумму, которая будет равняться в феврале, насколько я помню, 22 623 рубля за метр квадратный. То есть это средняя цена за метр квадратный за все объекты, которые мы рассчитали предварительно, то есть предоставили коммерческое предложение в этом месяце.
Соответственно, мы получаем с вами какую-то среднюю величину, мы получаем ценник с вами за квадратный метр. Можем ли мы использовать этот ценник полноценно при, скажем так, взаимодействии с клиентом? С одной стороны, да, а с другой стороны, нет. С одной стороны, да, действительно, мы получили среднее значение, которое является отображением того, сколько в среднем у нас уходит рублей на метр квадратный, то есть сколько нам нужно заплатить за квадратный метр. С одной стороны, это так. Но с другой стороны, нужно понимать, что каждый ремонт, он индивидуален. То есть невозможно применить одну и ту же цифру к двум квартирам, которые, может быть, и будут одинаковые по площади, но будут иметь абсолютно разные, скажем так, ремонты. То есть это будут абсолютно разные дизайн-проекты, это будет абсолютно разная конфигурация всевозможных элементов. То есть это будет большая разница в том, как именно будет выполнен этот ремонт, какова будет сложность ремонта, каковы будут особенности отделки помещений и так далее. То есть давать эту цифру, скажем так, в качестве прогнозируемой, я бы не стал, и наша компания этим не занимается. Если вы желаете, в принципе, рассчитать стоимость вашего ремонта, то выезд инженера, осмотр объекта, обсуждение с вами – это обязательно. Но в качестве ознакомления, в принципе, это можно использовать. Что ж, теперь вы понимаете, каким образом рассчитывается та самая средняя цена, то есть тот самый ценник за метр квадратный, который очень красиво показан на сайте какого-нибудь подрядчика, который, в принципе, виден клиентам и который так вот завлекает потенциальных, скажем так, заказчиков. Теперь вы также понимаете, что эта цифра весьма абстрактна, то есть она не соответствует действительности и, естественно, она никак не поможет вам определиться, сколько будет стоить ваш ремонт. Это все, опять же, зависит от того, насколько вы планируете глубоко в это уйти, то есть насколько сложным будет ваш проект. Что мы можем сказать вам еще? Несмотря на то, что, скажем так, посчитать заранее ценник за метр квадратный практически невозможно, тем не менее можно объяснить, из чего в принципе складывается стоимость ремонта, то есть разложить по полочкам каждый момент, который включает в себя ремонт, и таким образом принести вам ясность того, как складывается эта цена и из чего она состоит, для того, чтобы в дальнейшем, в будущем у вас не возникало лишних вопросов и непонимания, недоумения, шокирования от того, боже мой, какая огромная цена, это не может стоить так дорого. Ну нахер. Отец! Итак, для того, чтобы это рассчитать, мы возьмем какую-нибудь абстрактную квартиру. То есть это у нас будет двухкомнатная квартира на новостройке, то есть абсолютно голая, бетонные стены, пару перегородок, ничего абсолютно нет. То есть, в принципе, идеальный объект для ремонта. Чистый лист. Что у нас там будет? Мы вообще планируем с вами сделать так, чтобы там у нас был красивый, симпатичный паркет, чтобы стены были окрашены, чтобы был навесной потолок, освещение, чтобы у нас было светоточки, пусть это будут светоточки, и чтобы по периметру комнаты у нас шла скрытая подсветка, которая будет монтирована в короб гипсокартоновый. Что еще сказать? Ну, пусть санузел у нас будет оформлен керамогранитом, разводка у нас будет, допустим, коллекторная. И, в принципе, мы назвали все, что необходимо. Еще важный момент, добавим это обязательно, пусть у нас будет теплый пол. Причем теплый пол будет присутствовать абсолютно в каждом помещении. Итак, у нас с вами есть красивая картинка, у нас есть тот ремонт, который мы с вами запланировали. Теперь мы посмотрим на все это со стороны инженера-сметчика, то есть покажем вам, как закладывается цена, то есть каким образом формируется коммерческое предложение на ваш ремонт. С чего начинается ремонт в принципе? Начинается он с демонтажа перегородок, с демонтажа всевозможных элементов, а также с монтажа новых перегородок. Что включает в себя демонтаж? Демонтаж, в принципе, это удаление всех лишних конструкций, а также элементов из комнат ваших помещений. Если мы говорим про квартиру новостройки, то, как правило, это что? Это, скорее всего, щиток, который будет совершенно не в тему, ввиду того, что он будет, во-первых, наружным, а не внутри ниши, во-вторых, он, скорее всего, будет дешевым, находиться он будет в отвратительной алюминиевой коробке, и, естественно, вас, как жильца, это будет не устраивать. Также туда относятся всевозможные розетки,
розетки, выключатели, радиаторы, которые также вас, скорее всего, не устроят и так далее. Мы, когда обсуждаем именно демонтаж элементов, это не означает то, что мы собираемся убрать их и навсегда забыть об этих элементах в комнате. Мы говорим о том числе переносе их в другое место. Опять же, чтобы перенести розетку, ее нужно демонтировать и потом уже вмонтировать в другом месте. То есть это две сразу работы. Демонтаж и монтаж. В таком случае, помимо демонтажа элементов, что еще учитывает сметчик? Он в том числе учитывает демонтаж перегородок. Если мы покупаем новую квартиру новостройки, то, как правило, там есть примитивная и довольно-таки упрощенная планировка. То есть там не хватает каких-то элементов, возможно, там есть зонирование, которое лично вас будет не устраивать. И, естественно, вы захотите это все переоформить под себя, сделать это удобным и комфортным. Для этого вам нужно будет, во-первых, демонтировать часть перегородок, во-вторых, установить новые. Как мы рассчитываем демонтаж? У нас есть, допустим, перегородка из, ну пусть это будет гипсокартон или кирпич. Впрочем, это не важно. Сам расчет происходит исходя из площади стен. То есть мы измеряем длину перегородки, измеряем высоту перегородки, получаем ее площадь и умножаем эту квадратуру на ценник демонтажа. Естественно, если мы говорим за какой-нибудь гипсокартон, то это будет дешевле. А перегородка из бетона либо из кирпича, естественно, обойдется дороже, потому что усилия, которые прилагает мастер по ее демонтажу, они гораздо выше. Таким образом рассчитывается демонтаж непосредственно конструкции, то есть перегородок. После того, как мы все демонтировали, мы монтируем новые перегородки, то есть те, которые мы хотим использовать в качестве зонирования пространства ваших помещений. Каким образом мы это рассчитываем? То же самое. То есть мы измеряем будущую площадь этих перегородок и умножаем ее на какой-то ценник, который в данный момент рыночно отражает стоимость данной услуги. Если это, допустим, у нас гипсокартоновая перегородка, то, как правило, она идет в расчет не только исходя из ее площади, но и исходя из ее конструкции. То есть это может быть двухслойная гипсокартоновая перегородка, однослойная. Она может содержать в себе теплоизоляцию, звукоизоляцию и так далее. Естественно, это сильно влияет на цену, и цена эта складывается из того, что она в себя включает. Итак, разобрались мы с вами с демонтажом, а также с монтажом новых перегородок. Теперь мы поговорим с вами о следующем этапе. Это электроснабжение, а также водоснабжение, то есть конкретно разводка. Как правило, следующий этап ремонта непосредственно прокладка данных коммуникаций. Начнем мы с электроснабжения. Во-первых, это сразу мы учитываем штрабление ниши для нового щитка в бетоне, либо в кирпиче, в зависимости от того, какие у вас стены. Затем мы рассчитываем штрабление непосредственно в стенах, иногда это пол и потолок. В штробах, то есть это каналы непосредственно в стене, прокладывается, как правило, в них проводка. Зачастую проводка по новым правилам безопасности находится внутри гофры. Гофра — это пластиковая, скажем так, трубка, в которой находится провод. Эта конструкция позволяет избежать пожара непосредственно от замыкания. После того, как мы проштробили все, мы рассчитываем стоимость данной услуги, то есть мы измеряем непосредственно метраж этих штроб, то есть то расстояние, которое, в принципе, мы прошли. Умножаем мы, соответственно, это на определенный ценник за данную услугу и получаем сумму данной работы. Также у нас отдельно рассчитывается непосредственно прокладка кабеля. Это также отдельная статья, и также она закладывается в цену. Отдельно у нас идет монтаж электроточек. То есть, если мы говорим про розетку, то это штрабление непосредственно ниши под подрозетник, установка самого механизма, установка панели, ну и так далее. То есть, то же самое касается непосредственно выключателей, то же самое касается всевозможных приборов, например, терморегулятора или панели для кондиционера. Все это, в принципе, закладывается в цену также. То есть это обязательно учитывается, и пропустить просто невозможно, потому что это работа определенного сотрудника, а именно электрика. Далее. После того, как мы разобрались с вами с электроснабжением, мы переходим на проводку водоснабжения. То есть мы говорим уже непосредственно о нашей работе с трубами канализационной, а также трубы горячего водоснабжения и холодного водоснабжения. В любой квартире, в том числе новостройке, уже есть стояки. Стояк канализационный и ГВС и ХВС. То есть холодное водоснабжение, горячее водоснабжение. Мы с ними проводим соответствующую работу. То есть у нас есть, допустим, кухня, у нас есть санузел,
Зачастую бывает так, что санузлов у нас несколько, и мы должны их снабдить, соответственно, водой. Как мы это делаем? Мы проводим систему труб непосредственно от стояков и доводим их непосредственно до элементов сантехники. То есть это до смесителей, либо же до еще чего бы то ни было, что связано с водоснабжением. Что туда учитываем? Мы учитываем, во-первых, систему водоснабжения. Это может быть обыкновенные тройники, то есть советская технология, либо же это может быть сложная коллекторная система. Коллекторная система, она предполагает более качественное и равномерное распределение, но, соответственно, она и стоит дороже. Туда также мы учитываем монтаж водорозеток, всевозможных поворотов, труб и так далее. После того, как мы все это рассчитали, мы получаем конкретно ценник за сантехнические работы. Итак, разобрались мы с вами с водоснабжением, с электроснабжением. Следующим этапом, соответственно, у нас идет черновая отделка. Черновая отделка у нас рассчитывается довольно-таки просто. Для этого нужно знать пирог пола, из чего состоит он, какие технические решения применяются для ваших стен, потолка и пола. Допустим, берем наш пример. У нас есть там стены. Стены у нас окрашенные. Но в данный момент у нас там просто голые, ничем не обработанные поверхности. Что мы делаем? Во-первых, мы грунтуем их, во-вторых, мы их выравниваем штукатуркой, в-третьих, мы их еще раз грунтуем, потом мы их шпаклюем подготовительно, потом мы их шпаклюем уже финишно, потом мы это шлифуем, потом мы опять это грунтуем, и в итоге мы наносим слой краски. Вот этот вот пирог стены, который предварительно был нанесен на стену, это и есть черновая отделка, и каждый этот материал он рассчитывается отдельно. То есть у нас есть ценник за штукатурку, у нас есть ценник за шпаклевку, у нас есть ценник за грунтовку, то есть за метр квадратный нанесение материала. Переумножаем мы эти ценники на квадратуру стены, получаем, соответственно, цену, которую мы закладываем непосредственно в черновую работу, касаемо непосредственно стены. То же самое касается пола, там свои пироги, там свои особенности и нюансы. То же самое касается потолка. Суммируя данные величины рассчитанные, мы получаем, соответственно, совокупную стоимость черновой отделки ваших помещений. Итак, у нас черновая отделка проведена, все стены ровные, каркас непосредственно подвесного потолка у нас готов, полы также у нас готовы, то есть мы сделали, у нас стяжка там была цементно-песчаная, у нас была теплоизоляция, которая позволяет вам сохранять тепло в квартире, а не греть квартиру соседа со стороны его потолка. У нас там установлен теплый пол, у нас еще раз предварительно выровнена поверхность пола. После этого у нас установлены определенные крепежные элементы, то есть, например, обрешетка, лаги, на которые мы будем крепить паркет. То есть вся квартира у нас готова к финишной, финальной чистовой отделке поверхностей. Что туда входит? В принципе, непосредственно облицовка пола доской, это окраска стен, окраска потолка, а также облицовка стены пола санузла керамогранитом. Как это все рассчитывается? Рассчитывается это, в принципе, аналогично. У нас есть квадратура стен, у нас есть квадратура потолка, пола. Все это перемножается, соответственно, на определенные ценники за конкретные услуги. То есть, если это керамогранит, то это одна цена. Если это, скажем так, окраска стен или потолка, то это другая цена. Если это облицовка пола паркетом, то это третья цена. Все это перемножается, соответственно, на площади поверхности, на которой данный материал будет наноситься. Что еще важно учитывать при чистовой отделке? Ну, если это керамогранит, то нужно понимать, что вряд ли все ваши плиты, которые будут применяться непосредственно в комнате, будут идеально помещаться в ваши стены. То есть, как правило, последний ряд, нижний или верхний, он просто-напросто не поместится, его нужно будет немножко подпилить. Это называется подрезка. То есть есть подрезка плит керамических, есть подрезка плит из керамогранита. Они подрезаются, подгоняются под площадь стены, либо пола, на которые они будут укладываться так, чтобы они просто-напросто поместились в общие конструкции, то есть в общей поверхности стены, либо пола. Также обязательно мы учитываем затирку, то есть межплиточных швов. Это также отдельный ценник, потому что это отдельная работа. Также, если клиент желает, мы применяем современную услугу, это запил под 45 градусов. Использование уголков — это на самом-то деле уже прошлый век. Я имею в виду стык. Если мы берем стык двух плит, то можно использовать либо уголок, который, скорее всего, есть у вас в квартире, либо в квартире ваших друзей, либо в квартире ваших родственников. Но современный, более актуальный, более красивый, эстетичный
Ну, скажем так, лучший вариант – это запил под 45 градусов. Что это такое, вы можете ознакомиться в интернете, потому что на словах это объяснить довольно-таки сложно, но я уверен, что вам это техническое решение понравится. Если вы применяете такую технологию, то, естественно, также она рассчитывается отдельно. Также, по желанию, возможно, вас интересует какая-то дополнительная обработка паркета, например, это его шлифовка, обработка лаком и так далее. Это также у нас рассчитывается, естественно, отдельно. В принципе, основные нюансы я назвал, но суть, я думаю, вам ясна. То есть мы используем площади поверхности и мы умножаем их на определенные ценники за конкретные работы, касаемые чистовой отделки помещений. Следующий момент – это спецмонтаж. Что такое спецмонтаж? Почему мы выделяем его в отдельную группу? Спецмонтаж – это работы, которые проводят узкопрофильные специалисты. Они занимаются непосредственно только данными работами, и в другие моменты ремонта они не лезут. Это их конкретная задача. Что туда можно отнести? Ну, во-первых, это монтаж дверей, особенно если это сложные конструкции, сложные дверные коробки. Это натяжной пол, потому что натяжной пол, во-первых, требует опыта, во-вторых, сноровки, в-третьих, непосредственно оборудования специального, то есть процесс монтажа натяжного пола это, скажем так, непросто и требует определенных узких навыков, которыми владеют не каждые мастера, то есть это смело можно относить к спецмонтажу. Также туда относятся всевозможные сложные конструкции, то есть туда можно отнести монтаж кондиционера, либо других сложных, скажем так, систем. В том числе туда относят систему СКУТ, если она каким-то образом планируется у вас в помещении квартиры, либо офиса. Скорее, это, наверное, офисная опция, но также возможно и в квартире применять данную технологию. То есть все то, что является узкопрофильным, то, что относится к какой-то узкой специальности, мы переносим в спецмонтаж и также рассчитываем, соответственно, услуги по данным работам и вносим это в совокупную смету, которую предоставляем клиенту. Итак, последний момент, на этот раз точно последний, это подготовительные работы. Честно говоря, я немного забыл про это, за это тем более забывает заказчик, потому что, как правило, про это он даже не знает и в голове это даже не учитывает, что в себя включают подготовительные работы. Во-первых, подготовительные работы включают в себя защиту ваших конструкций, помещений, поверхностей, элементов квартиры от попадания каких-то нежелательных элементов, деформации, загрязнения и так далее. Хороший пример. Допустим, мы красим с вами потолок и стены в квартире в одной комнате. У нас там есть дверь. Чтобы ее не снимать с петель, мы можем просто-напросто закрыть ее пленкой. То есть защита пленкой – это одна из опций подготовительных работ. Потому что весьма вероятно, что во время покраски потолка риск того, что дверное полотно тоже также будет окрашено частично, очень велик. Поэтому стоит постраховаться и закрыть те же самые окна, те же самые двери, наличники, плинтуса, розетки и так далее. Все то, что мы не можем убрать, либо, в принципе, ремонт не предполагает это, защитной пленкой. Это что касается защиты. Что еще включает подготовительные работы? Это такелажные работы в том числе, то есть это сборка, разборка, поднятие, спуск и так далее. Все, что касается работы грузчиков. Если наш специалист, то есть мастер, либо бригада совокупно занимаются какими-то погрузочными работами, то они классифицируются как такелажные и также рассчитываются и также вносятся в сметную стоимость. Что еще туда относится? Мусор. Про это клиент вообще не думает, но очевидно, что стройка и ремонт – это просто жуткий генератор мусора, это огромное количество пустых банок, это огромное количество пустых мешков и прочих отходов. Тем более это всевозможные демонтируемые конструкции, то есть это перегородки, которые мы только что разбили, и сейчас они валяются просто-напросто на полу. Это дверные проемы, коробки разбитые и валяющиеся также на полу. Ни один нормальный мастер в таких условиях работать не будет. Естественно, все это будет собираться, все это будет спускаться вниз. Естественно, будет вызываться компания, которая занимается вывозом мусора. Почему мы просто не выбросим это все в мусорный контейнер во дворе? Это нельзя по закону. Мы обязаны вывозить мусор за пределы города. Для этого привлекается субподрядчик, заказывается грузовой контейнер. Все это доставляется до адреса вашего объекта, который мы выполняем. Все это погружается и отправляется уже непосредственно на свалку. Естественно, данная опция также закладывается непосредственно в стоимость сметную вашего ремонта.
Что ж, теперь вы знаете, из чего складывается цена на ремонт вашей квартиры. Если вам интересен расчет, переходите по ссылке ниже, там наш калькулятор. Вы можете автоматически рассчитать предварительно, сколько вам обойдется ремонт вашей квартиры от нашей компании. А так, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ждем вас в нашем новом видео. Всем пока!